Совсем недавно жители хутора Задонья получили прекрасный подарок от администрации Азова. Для хуторян было приобретено новое судно на воздушной подушке, благодаря которому жители смогли без проблем переправляться в город. Но не успели задонцы порадоваться новому катеру, как погода внесла свои коррективы. Еще утром водитель нового судна попытался выйти на реку, но из-за сильного ветра и снегопада сделать этого не смог. Теперь переправа жителей Задонья не будет осуществляться несколько дней. Предположительно, хуторяне смогут попасть в Азов не раньше пятницы, при условии улучшения погоды.